Це громадське телебачення Запоріжжя онлайн. і Ми знову в прямому ефірі в студії. І в нас нові гості Олексій Петров, командир підрозділу 70... 37-ї бригади, так і Ірина Панкратова, психолог Олена, Олена Панкратова. Я перепрошую, хто робив верстку? Буває. Я перепрошую. Отже, говоримо про дембель 2015 року. Бійці, щойно повернулися, як їх повертати до життя. Отже, ну Олексій, спочатку питання до вас: скільки, скільки повернулося і в якому стані? власне? Ну добрий вечір. Мені зараз трудно сказати, скільки вернулось бійців, по данным Министерства обороны, это порядка 30 тысяч должно быть демобилизировано. Из нашего батальона 37-го отдельного мотопехотного, насколько я знаю, уходят 12 ребят, уходят на дембель. Это те, кто были призваны в первую волну мобилизации, которая началась 19 марта. Ну а, а какими они повертаются? Они хотят домой? Вони... Вы знаете, дело в том, что еще три года назад никому в голову не могло прийти, что будет война, что кому-то придется воевать. И даже те ребята, которые может быть, в каких-то грезах себя мнили военными, все-таки им пришлось воевать. И находясь год на войне, то есть в состоянии постоянного стресса, а в состоянии, ну, скажем так, постоянного, постоянного риска жизни, люди приходят домой с очень в принципе, большими психологическими травмами. Даже исходя из этого, когда они просто этого не замечают, им кажется, что... Ничего особенного не произошло, то есть я могу сказать по себе, у меня каждую ночь нынешняя война, то есть я засыпаю с и с просыпаюсь. В принципе, днем все нормально, но я, меня встретил мой друг на машине, мы подъехали, в Мелитополе вышли, солнечное небо, я сразу подняла голову, пытаюсь найти в небе беспилотники. Ну, как бы вот так. Олена, что делать, когда вот... Люди поворачиваются, и они не, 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 не могут уйти вот, в мирное жизнь. Ну тут uh, это очень большой вопрос на самом деле, то есть нужно делать государство, государству нужно открывать реабилитационные центры, было давно открыть, да, то есть люди сейчас приходят, и они должны уже где-то получать помощь, причем помощь не только психологическую, а такую комплексную. А, ну, к сожалению, пока этого нет. У нас цього немає. Давайте ну, виходить з даності, тобто, що є, що, що є, можна зробити а, нам, близькому, можливо, рідним? є різні уровни: то есть, есть, якби как бы, родственники, близькі люди, Да? вони можуть ну, максимум толерантности, так, если кратко відвечать, максимум толерантности, желательно. что-то почитать, все-таки какую-то литературу. Сейчас очень много буклетов, много статей, интернет заполнен всякими рекомендациями для родственников, то есть чего не говорить, что говорить, как себя вести с новым человеком. На самом деле человек пришел, он получил, да, он получил большой опыт, это уже другой, другой мужчина, другой человек, и, естественно, к нему нужен определенный подход. Ну, знаєте, ми неодноразово тут у в ефірі спілкувалися з психологами, от, д, з іншими, з багатьма, да? е, ну, кажуть, що от, перше, що треба зробити, піти в баню. Потім, перед тим, як іти в сім'ю, психологи, щоб трохи налаштування. От, Я, от ваша думка, чи баня може то, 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 якось розрядитися, організму просто велику таку розрядку зробити? Взагалі-то, так. Да. Ну, рекомендую навіть після бою. прийти, помыть ноги, умыть лицо, руки и попить сладкого чая, то есть сразу снять обувь и ну как бы сделать такое небольшое омовение, да? то есть если душ невозможно, да, в... да, хотя бы как-то, то есть угу. эти все процедуры, они действительно работая на тело, они приводят организм в несколько другое состояние, не боевое, а все-таки ну хотя бы частично мирное. Я бы не говорила там про идеальный эффект бани. То есть должны быть ком какой-то комплекс мер. Человека нужно перевести из состояния войны в состояние мир. Алексей, рублят это ваши бейцы? Ну, на <соединяю> практике <соединяю> Мы теперь, на мы теперь будем делать. Тут, наверное, скорее всего, формат немножко другой. Я так уж получилось, что я возвращаюсь туда. Исходя из того, но я скажу, почему возвращаюсь. То есть я сегодня подписал контракт со своим батальоном, краткосрочный, до окончания АТО. То есть мое мнение, что я, лично я, опять я говорю сугубо о себе, uh -huh. да, я не смогу жить нормальной, полноценной гражданской жизнью, зная прекрасно, что в 200, 250 километрах от моего города проходит война. То есть вы для себя вы решили продолжить? Да, для меня, конечно, было сложно принять это решение, но я принял его фактически мгновенно. Опять, там остались ребята, с которыми мы, собственно, воевали, там остался мой, остались мои командиры, то есть и сказать ну, перефразировав себе что ребята извините я свою картошку убрал а вы там занимаетесь сами но я по крайней мере так не могу. Угу. что касается вот как сказала лена но ну, после боя понимаете в голове происходит столько всяких сумбурных мыслей, столько всяких каких то процессов, что трудно собрать до кучи себя, потому что мы когда 24 января попали под обстрел градов гунутова то есть по нам положили полный пакет, это было часов в 9 утра, точно не помню. Я себя собрал до кучи, вот именно эмоционально, где-то на часам к 5 вечера. И то где-то какие-то еще кубики валялись, потому что сложно. Ну, тепер, якщо буде таке дело, ми обов'язково будемо заварювати чай, сладкий на всякий случай, щоб одна готова вода. а як ситуація у, у хлопців? Вони ж десь працювали до того, як почалось АТО, як їх забрали як бійців, да? як військових. Чи, чи можливо їм повернутися на свої робочі місця? Чи немає з цим проблем? Потому что когда человек найдет с работы, да, теперь же треба якось тут повертаться. Ну, знаете, самое главное, что, то есть, согласно закону, все люди, которые были мобилизированы государством, да, за ними за ними сохраняется рабочее место, согласно закону. Но опять же, у нас сейчас закон написан на бумаге, происходит все по-другому. То есть кого-то вынудили уйти, кто-то работал на частника, к которому законы, собственно говоря, не писаны. С разной ситуацией. Сейчас самое главное, ребята, которые возвращаются, действительно, дабы не был формат, наверное, когда люди приходили с войны, с Афганской, я часто густо слышали от чиновников, я тебя туда не посылал. Вот сейчас люди должны прийти, то есть государство должно сделать все возможное, дабы они как можно быстрее вошли в нормальную гражданскую жизнь. То есть они пошли на работу, тем более ситуация сейчас экономическая достаточно сложная. Дабы не получилось так, что человек, придя с войны, через 3-4 недели, то есть не имея возможности устроиться на работу, Ну, не відчув себе покинути, почнуться да, да, якісь необратимые психологічні процеси, які можуть привести к трагедії. Ну а тим ти тим більше, що це чоловіки, котрі, от в нього сім'я, наприклад, діти, треба там якось годувати, да ну прандав. Правильно, тобто правильно сказала Лена, що опять же, все, конечно, зависить від сім'ї. как он, то есть как его семья, то есть ну, понятно, что семья примет, но только как семья к этому отнесется, понимаете, что человек вернулся действительно с войны. То есть нужно это понять, возможно, даже если он сейчас не найдет себе работу, там через неделю не нужно его пилить. Угу. В конечном итоге и должна семья помочь, должны друзья помочь, но а самое главное, должно помочь государство, потому что в последнее время у нас часто и густо все основные проблемы решаются за счет вот Громады, за счет общества, иногда государство каких-то проблем у нас просто само uh -huh. Ну, а финансовая допомога, то есть все выполняет Держава, что повинна. Ну, я могу сказать за наше подразделение, то есть все, что было нам, скажем так, обязано государство по выплате наших денег за то, нашей заработной платы, все было выплачено, соблюдено. Насколько я помню, согласно закону, человек, который отправляется на демобилизацию, ему должны выплатить два его месячных оклада. То есть эта сумма где-то ориентировочно 4-5 тысяч гривен. Но опять же, должно быть выплачено и будет ли выплачено, но это как бы два разных вопроса. Угу. Олена, а що от родичам? Які, можливо, є кроки, чи можливо якийсь порядок дій, як от людину повертати? Чи треба з ним говорити про війну? Чи треба, щоб він вигоровся? Знаєте, от є, є така теорія, щоб він має все, от все, що в нього накипіло, сказати, поплакати, можливо. Так, це чоловік, але тим не менш. От я, я, які, можливо, кроки? Но ну, первый шаг это не заставлять его сразу возвращаться в мирную жизнь. То есть период адаптации как минимум две недели. В эти две недели человек отдыхает и возвращается в контекст мирной жизни, вообще в социальные ценности, которые, он ну, так скажем, изменил да, за время войны. в войну это черно-белые ценности, правда неправда, враги свои. В нашей социальной обычной жизни так скажем радуга очень много нюансов подводных камней, куда нужно опять привыкнуть и вернуться. Да? То есть как минимум две недели оставить человека в покое, чтобы он спал, кушал жидкую пищу, ту которую не дай бог не тушенку, да? то есть то, то что он, не то, что он ел на войне, соблюдать режим, поправить здоровье, и, и если м м м м боец захочет поговорить о чем-то, то поговорить с ним. Если нет, Напытал, не спрашивать, не выпытывать, не спрашивать, э как там было, убивал ли ты людей. То есть, вот это вообще запрещенные вопросы, за которые ну, может быть какая-то такая последовательная реакция очень агрессивная. И, ну как бы контакт потеряется да то есть максимум толерантности и делать все таки все чтобы вернуть потихоньку в мирную жизнь через какое-то время можно там говорить про работу можно говорить про какие-то вопросы семейные но не загружать сразу и ну по господи с упреками У -у -у -у. что вот ты там пока ты там воевал мы тут целая да тут. мы без тебя У -у -у -у. и целая какие-то проблем в семье, вот давай-ка быстренько решаем. А не будет. на державном уровне как-то это регулируется? возможно, какие-то осередки в областях делаются? Я так же, по вашей мимике, понимаю, что не очень, да? Нами, психологами, волонтерами сейчас организуются реабилитационные центры, то есть мы думаем, мы пытаемся что-то сделать, чтобы как-то хотя бы своими силами помочь, ну и, естественно, ездим работать рассказываем, какие реакции у ребят, которые уходят сейчас в мирную жизнь, чего не нужно точно им делать, надо делать каких-то резких движений, там, бросать семью, например, или ударяться в алкоголь, или ну, как-то пытаться вот таким деструктивным способом решить свои вопросы внутренне. Вот. Но, к сожалению, государство нам не помогает, и это нам такой звоночек, не вопрек совсем государству, да, это нам такой звоночек, что наконец-то нужно делать что-то самим. И ну тогда у нас будет другое государство, собственно, из-за чего все и произошло, э вот то вот чувство собственного достоинства, которое необходимо всё-таки воспитать в себе, оно идёт от каждого человека конкретного. Mm -hmm. Если мы сами не будем для себя ничего делать, э, естественно, никакая не за границей, ни за граница, ни ни там президент, ни ещё кто-то, никто нам не поможет, і это совершенно mm -hmm. правильно. Алексей, а насколько охоче самі бійти і йдуть на контакт із психологами? Тому що, ну, для нас це та, та, та також не дуже ще Ну, Війна для нас, це да, щось таке неймовірне і ну, нове. Да. Самі бійці, от психолог, що я маю йому сказати, як я маю себе поводити. І взагалі, навіщо я маю йому щось відкриватися? Я так, скажіть, це всю правду. Давайте правда, ж щось інакше не буває. Ситуація какова? Підповторяюся, скоріш ніхто з нас не був готов. К тому, что произошло. Никто из нас не был готов к войне. Никто из нас не был готов, что придется оставить свой дом, свою работу, родных, близких, уйти на год, бог знает куда, жить непонятно где, есть непонятно что, просыпаться от обстрелов и так далее. То же самое никто из нас не готов сейчас э, общаться с психологами. То есть срабатывает синдром белого халата. Так мы заходим к врачу в кабинет, и сразу ты боишься, что вот сейчас тебе... Я будет... же на хворый, на вещи мы Да, тебе сейчас будут рвать да? зубы, даже если ты зашел к окулисту в кабинет. То же самое здесь. Я не могу сейчас сказать, что нужно сделать, потому что я с психологами пока не общался. Вот стены как бы здесь первый раз встретились, да. Но опять же, для того, что мое мнение опять, возможно, оно субъективное, либо объективное, лично мне, для того, чтобы пообщаться с психологом, то есть мне должно быть доверие к этому человеку стопроцентное. Почему? Потому что ты, общаясь с психологом ты пускаешь его в свой внутренний мир, в свою душу. Говоришь ему о чем-то, о том, что может ты в какой-то степени боишься сам себе признаться. И если здесь, конечно, очень сильно зависит от их профессионализма, от их понимания, что действительно они сейчас общаются не с человеком, который, из за хочет бросить курить, а не знает как, а с человеком, который вернулся, ну вот люди возвращаются с Донецкого аэропорта, которые 25 часов в сутки, они просто находились под пули. То есть вот здесь вот этот тонкий момент, конечно, сложно мне сказать, как, как это сделать. Наверное, скорее всего, опять же, в какой-то степени сработает это сарафанное радио. Кто-то первый полет на контакт, второй, третий, потом скажет, действительно, я пообщался с ребятами, мне, по крайней мере, стало легче, я перестал, скажем так, просыпаться ночью там, в поту, и идти в атаку и так далее. То есть для нас это опять все это новое. То есть, к сожалению, так, так получилось, наша страна прошла к тому, что мы сейчас вынуждены познавать вот эти горки уроки. Угу. Але, ну это же не швидкий процесс, правда ж? то это не только одна встреча, и я одразу за одну встречу вам допоможу да сколько в целом и реабилитация? реабилитация там тиждень реабилитация та, может реабилитация mm -hmm. может продолжаться годами в зависимости от состояния то есть есть такое явление как посттравматическое стрессовое расстройство и оно как бы уже лечится да и психиатрами и работают с этим психологи то есть это долго если мы говорим о какой-то первой психологической помощи кризисном консультировании то это одна-две консультации то есть наша Волонтерская организация она работает с июня. Мы ездим по запорожской области, мы были ну, во многих бригадах и приезжаем, работаем. Да, сначала пугаются, приехали психологи, но ну, мы же профессионалы, мы умеем, так скажем, войти в доверие и не делаем лишнего. То есть только то, что необходимо для улучшения состояния, для того, чтобы... Как бы вернуть человеку тот ресурс, который он растратил во время стрессовой ситуации, и все. Да? То есть глубина проникновения — это не терапевтическая ситуация, она невозможна в таких условиях. Поэтому действуем по боевой обстановке, решаем оперативные задачи, чтобы по максимуму помочь и затратить на это минимум времени. А с чем вы вот здесь в своей работе? <coughs> Чьи, какие сюда ну сложные выпадки, когда люди не действительно сложно возвращаться до жизни? Конечно. Вот, что, я, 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 у вас вот опыт? Сколько людей, может, вот у вас приходило? Вот, Чем можете поделиться, уже вот своей практикой? А, людей посчитать сами. не могу, а это, наверное, ну, как бы, надо было готовиться к этому mm -hmm. вопросу. Много уже много. А, сложные случаи есть, но как бы а эти сложные случаи они могут быть оглашены только с позволения клиента и, ну, как бы лет через десять. Ну, без призвыч, может быть, вот с чем, с чем, с чем живут вот, люди. С переживанием горя, с потерями сослуживцев, с э, видением смерти, э, с оставлением техники там, а техника любимая, она ну, как бы выстрадана, э, хочется вернуться, э, обратно забрать, отбить, с ощущением мести, с ощущением несправедливости, э, с непониманием хаоса, ну, все как в обычной войне. Тот же самий, та ж сама ситуація, як і Бізді. Олексій, uh -huh. а де е, легше тут чи там? От конкретно вам? Тому що ну, тує така думка, що от, тим бійцям, котрі там побували, їм тут дуже складно. Там вони якось от, чимось корисні, відчувають свою там, важливість, от, включеність у, ну, у дії якісь бойові. Ну, от, ч, от, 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 конкретно Знаєте, ваша думка. Це? Трудно сказати, де легше, там проще. Там проще. Почему? Потому что, может, я скажу, конечно, крамольную мысль. Вот ты видишь фронт своих действий, ты видишь все происходящее там своими глазами, ты можешь как-то на это реагировать, как-то на это, по крайней мере, воспринимать это. Когда здесь читаешь новости с утра до вечера, ты приезжаешь в родной город, и тебе с утра до вечера просто люди заваливают тоннами вопросов, а вот как там, а вот мы читали в новостях, а вот то есть какая-то даже своего рода псевдопаника происходит. Там я приезжаю домой и понимаю, что через 3-4 я подсознательно хочу вернуться туда. Там, там проще. Там ты, вот, видно твоя служба, твое оружие, твоя задача, твое подразделение. Все коротко и ясно. А здесь, конечно, вот одна из, одна из Причин, что почему я решил вернуться туда обратно, потому что война ведь не закончилась. Я, я не смогу жить нормально в своем городе, то есть ходить на работу, ездить на рыбалку, там гулять с друзьями, зная, что вот там, там происходит война. Почему она там? Это там это 250 км от моего города. Все равно будешь читать новости, все равно будешь э, находиться в соцсетях, все равно будешь через себя пропускать весь поток сумасшедший поток этой информации, правдивой, неправдивой, любой. И уже понимая, что ты был там. что що ти можеш бути то полезен і ти можеш хоч то повлиять на цю ситуацію, щоб відправити. Щоб... Тебе будуть лыжи съезжать в сторону, захочеть... захочеться обязательно туди. То, то так. туди. А треба бути взагалі от, в інформаційному потоці постійно? Ні. От як ви, от як... Що ви радите, Однозначно. щоб не з'їхати не, не з за вузду? От як фільтрувати? Чи там можливо пів години на день їх ввечері, ну, наприклад. от Во-первых, ограничивать время своего включения в новости. Во-вторых, достаточно, чтобы понять, о чем новость, достаточно прочитать заголовок. Не сопоставлять, не включаться в споры, никому ничего не доказывать, не пытаться противодействовать информационной войне на бытовом уровне. То есть, как бы, не специалист это делать не умеет и только растратит свои нервы, энергию время и в общем то поймет, что все на самом деле очень плохо. И дальше следует паника. К панике привязываются самые худшие новости, которые только есть. паника усиливается. Вот из этого контекста потом невозможно вообще выйти и хотя бы, ну, как бы человека заставить, да, приходится практически отрывать от экрана телевизора от компьютера, чтобы прекратить поток вот этих вот мыслей. ну, Зв'язаних з прочтенням новостей. Тобто и і ну, все-таки как-то фільтрувати, виглядати хоча б на вулицю, з людьми, немножечко розбавляти раз, війни. Угу. в мене таке вже майже останнє питання. буде. А як це ну, є в нас випадки такі, що на людей у формі реагують не досить однозначно? Ну, тобто ну, у суспільстві там. дрес-контроль, например, там ночные клубы, чи от зіштовхувались вы, чи, возможно, ваши э, хлопцы с такими выпадками? Ну, для начала, по ночным клубам мы не ходим, потому что... Да, приезжая домой, ты хочешь как-то, по крайней мере, выспаться и так далее. Ну, в взагалі, людей у форме, воно змінилось вот, с теми подъемами, які зараз у нас відбуваються? Собственно, да. Понимаете, дело в том, что опять, мы должны признаться в том, что 23 года у нас не было армии. То есть у нас было какое-то подразделение, которое участвовало в парадах, под что-то выделялись деньги, эти деньги благополучно пилились. На любого солдата смотрели так сквозь пальцы. Ну, кто-то там идет, где-то какой-то статист в обществе. Сейчас, понятно, в связи с этой ситуацией максимальное внимание, просто максимальное внимание к военнослужащим. И здесь много зависит наверное, от самих нас, от самих военнослужащих. То есть, мое мнение опять, если ты вышел в город в форме, ты должен быть, ты прекрасно должен понимать, кто ты, Куди ти вийшов? І що на тебе будуть смотрити? На тебе будуть смотрити, якщо навіть э, вот погоду 20 мишків з бутылкою пива, на них не обратять внимання. Увійдвина Судович з бутлокої піва і все почнуть судіти. <кхе> ну так само і військові ж мають э, да, таким же чином да, поводити себе. Конечно, Тому що також маємо, маємо ну, поодинокі, але тим не менше, випадки, коли ну, людина ну, відчуває свою важливість, що я там воювала, і ну да, є таке, що ну в. Почему вы на меня ну, не по инакшему да, ставитесь? Тому тут очень важно дать вот иногда я читаю, вот читаешь в соцсетях, вы открываешь чуть то новость, девушка, вот сегодня я ехала на работу, у меня прекрасное настроение, мне в маршрутке военнослужащий вступил в место. То есть вот, как бы, вот такая какая-то мелочь приятная. Uh, мы часто сталкиваемся с тем, в Мариуполе мы едем по городу на, на своей технике, Дети вот такие, вот 7-8 лет, идут нам машут, улыбаются, мы им также улыбаемся в ответ. А военнослужащий, который вышел в город в форме, он должен прекрасно понимать, что вот эта вот форма, вот эти вот флаги от него требуют максимальной концентрации, максимального понимания того, что ты делаешь. Потому что ну, так получилось опять. То есть мы должны сейчас для самих себя, для общества сложить, опять формировать, не сложить, а формировать новый, новые отношения к армии, новые отношения к человеку в форме. И как государство, будет, то есть как общество будет относиться к нам, зависит от нас самих. То есть как мы себя будем вести, так будут к нам относиться. Если мы будем пьяные где-то ходить, бродить, люди будут воспринимать каждого военного форме. Если будут идти по улице один, два, три солдата, пусть они будут не в одинаковой форме, потому что сейчас немножко кто одет, кто во что горазд. Но когда они будут идти, во-первых, трезво, во-первых, в нормальном внешнем виде, во-вторых, они будут чистые, де то улыбнуться, де то сказать спасибо, де то сказать добро пожаловать, пожалувати», то еще там уступить девушке место. Из этих всех мелочей в конечном итоге сложится вот этот фундамент, на котором будут строиться опять отношения людей к армии. Угу. Ну, я сподівалася, що вони будуть ходити вже коли в нас якнайшвидше війна завершиться. Правда ж? Yeah, yeah. Я <рес> вам <рес> дуже <рес> дякую за сьогоднішню зустріч.